Приехал с Макс Макс? GX, да, 500 сил. Человек, говорит, не едет машин. Отрегулировали ему клапана, поменяли форсунки. Сейчас делаем диагностику. Должна ехать. Ну, почему-то у него были зажаты клапана очень сильно выпуска, и горняк неправильно был отрегулирован. Мгм. Провели работы, почистили бак, почистили всю топливную систему, заменой всех фильтров, заменой форсунок. Очень было много стружки в баке. Было очень много воды в баке. И это конденсатор, я так думаю. Ну все, сейчас запустим и проверим. Могу сейчас запустить. Погнали. А сейчас раз и не запускается, да? Да. А щас он. Моя даже запустилась, да?